Всем доброго времени суток. Сегодня понедельник, утро. Погода отличная. Только что приземлился на паркплац. Вышел буквально тут метров 50 прошел. Сразу у нас вот такая вот монетка выскочила. Опа. Вот такая вот маленькая, старенькая. Вот в таком вот молодничке. Ладно, солнышко светит, птички поют. А мы сегодня отдыхаем и с прибором гуляем. Вот на этом склончике, там буквально наверху, там я монетку первую поднял, спустился сюда вниз. И такой неприятный сигнал. Обычно жесткая фольга названивает таким сигналом. Смотрите. Опа. Что у нас тут? А у нас тут вот такой вот обруч от подшлемника выскочил. Значит, это первый след. Поэтому будем здесь немного осматриваться. Может, что еще интересное найдем. Да, вот такой вот. Это уже хорошо. Это уже хорошо. Вот там два дерева стоят, вот там выскочил обруч от подшлема. И тут буквально чуть-чуть в стороночке, метров 20, может быть, снова одна часть выскочила. Возможно, это от него, 66 размера, потому как там была, видать, половинка, а эта часть здесь находится. Интересно, кто разбросал вот это все. Шлема, соответственно, мы никогда не найдем. В основном их уже давно пособирали. Если, конечно, кто-то не закопал. Вот. Ладно, походим еще, посмотрим. Хожу, брожу, клюшкой махаю, а сигналов хороших мало, очень мало. Да практически и не было. 1,5 часа проходил, одна монета попалась лысая, и ту ее выкинул, и больше ничего. Ну и что мы наблюдаем? Мы наблюдаем такую монетку, вот из этой ямки выскочила. Вот такая вот. Похоже, что монета. Не что иное. Или жетон? Нет, не монета. Пивной жетон, ребята. Можно смело его подчеркать. Пивной жетон, ребята. Вот такой вот. Блин, да что там может сигналить? Что там может сигналить?
Ага. Что-то красное. Ага. Я думаю, что такое? Сейчас. Англичанин. Англичанин. Хе, нормально. Вот такой вот англичанин. Порох такой, как у американцев. Не шпагетти. И смотрите, вот там патрон насигналился. Ну и буквально чуть-чуть в стороночке сюда наверх. Что вы видите? Не замечаете? Смотрите, что вам напоминает. Оп. Вот такая вот. Во. Выскочила. Все красное. Латунь. Ладно. Тут вот консервная банка закопана. Вот. А что-то в ней есть. Посмотрим, что тут в ней может быть. Тяжелая. Смотрите. Тяжелая банка. А что же тут есть? Глянем. Вот такая вот. Как вы думаете, что в этой банке? А что-то есть. Тяжелое такое. Фу, фу, фу. Смотрите, что творится. Так, это уберем. Оп. Да, все заквасилось тут. И все, только одни патроны. А больше ничего сюда не положили. Да. Ха. Слышно, машины по дороге ездят. А вот тут такая небольшая высоточка. Явно тут солдатики сидели. Так как присутствуют патроны. Крупного, конечно, ничего нет, кроме вот таких вот железяк, которых я повесил. Вот такие вот. Пару взрывателей от каких-то снарядов. И вот эти вот, что на пенек положил, вот эти вот штучки, дрючки. По-моему, это капсуля, если я не ошибаюсь.
Ну это еще не все. Ну и тут же, смотрите, что в этой ямке выскочило. Опа! Вот там в глубине просматривается. Явно серебро. Вот такое вот колечечко, конечно, приятное. Очень даже приятное. У-у-у, голубка сверху напоет. Что-то... Ай-яй-яй-яй. Вот такая кирка. Вот такой вот ножичек. Вот такой топорик. Вот такой вот ножичек. Вот такой вот убитый ножичек. Вот такой вот молоточек. Ну и вот такой выскочил гвоздик. Непонятный такой.